Громадянський рух «Спільна справа прийняв рішення про те, що ми не будемо трансформуватися в політичну партію і ми не будемо йти, не дивлячись на пропозиції по виборчим спискам будь-яких опозиційних партій. Для нас найбільш важливо зараз реалізувати на етапі революції два моменти: перше це те, про що говорив Микола, ввести в Конституцію положення про простий, доступний механізм відкликання будь-якого чиновника і реалізації взагалі принципів прямої демократії, таких, як він сказав, прийняття будь-якого законопроекту, закону на референдум. Сьогодні таке право в нас є, але механізм реалізації от, він полягає в тому, що ми маємо отримувати дозвіл спочатку від місцевих органів влади, потім від ЦВК і так далі. І це блокується так само, як був заблокований наш референдум про припинення повноважень президента і Верховної Ради, дивлячись на те, що сотні ініціативних груп в Україні розпочали цю процедуру, жоден не був переданий далі. І другий момент, який є надзвичайно важливим на сьогоднішній день. У нас в зв'язку з тим, що немає можливості реалізовувати пряму законодавчу ініціативу народу. У нас фактично немає демократії в тому вигляді, в якому вона прописана в Конституції. У нас також немає розподілу влади, тому що суди і прокуратури не працюють як незалежні органи влади. Вони призначаються над в адміністрації президента, і таким чином вони не можуть служити закону, тому що їхнім господарем є та людина, яка сидить в кабінеті на банковій. І тому дуже важливим моментом є внесення змін щодо обов'язкової виборності всіх. Прокурорів, окружних і генерального, так само і всіх голів судів. Тоді ми зможемо реально звернутися, і так як сьогодні, знаєте, тисячі пільговиків, сотні тисяч звертаються до судів для того, щоб отримати по судам свої пільги. Достатньо було б одного суду, який би вирішив це питання. Але сьогодні ми знаємо, що вся судова система по всій країні працює проти цих пільговиків. Є норма, яка їм дозволяє отримати ці пільги. І всі судді цієї країни працюють на те, щоб ці люди не отримали ці гроші. Ну, очевидно, що далі жити в такій системі немає жодного сенсу. Або ми її зруйнуємо, або я ще раз кажу, нам треба просто визнати, що ми є раби і діти наші будуть теж рабами. Предложив би вам розглянути наступний варіант. Дійсно, ну багато над этим думають, много людей. Я тут голову ломал, как изменить ту ситуацию в стране, которая сегодняшний сегодня день происходит. Есть один из вариантов, вот такой. Он один из вариантов. Необходимо, наверное, создание такой силы, гражданской силы. Пусть она будет там политической, какую угодно. Но только эта сила должна идти на выборы с единственным лозунгом. Мы придем к власти для того, чтобы отдать ее народу. Вот тогда эта сила получает от нас. Доверие приходит в парламент, пишет те законопроекты, о которых сегодня уже говорилось, голосует их, поднимается и уходит. И после этого проходят те выборы о тех новых условиях, которые удовлетворяют людей прежде всего и, скажем так, будут работать на благо страны. Это как один из вариантов. Очень тяжело убедить каких-то политиков сегодняшних сделать то же самое. Поэтому, очевидно, это должны быть новые люди. И здесь я согласен, что даже с этого зала, если бы мы сели все в Верховную Раду и начали бы принимать законы, они были бы сто крат лучше, чем тот бред, который они принимают сегодня в своем зале. Акция вперед организовывала народную варту. И 8-10 наших человек дежурили на балконе Верховной Ради, наблюдая, как они принимают законы. Я вам скажу, что большего ну, вот, юмора я в своей жизни не наблюдал. По телевизору вы тоже все это видите, но представляете, когда это живьем, когда чей-то ручкой машет там вверх-вниз, и десяток осьминогов, потому что по-другому их нельзя назвать, они умудряются одновременно нажать на 8-12 кнопок этих пальчиками в этих кнопках Махает он по-другому ручка, они все сидят, гордо вскинув голову. Ну, это даже, я не знаю, на самом деле это даже наверное, не смешно. Это трагедия, которую нет ни в одной стране мира. То есть сидят буквально какие-то механизмы, которые нажимают кнопку так, как им сказали с банком. О чем тут можно еще дальше говорить? Поэтому только приход к власти, силе, которая в состоянии спокойно встать и уйти, сделав доброе дело, это, наверное, выход для нашего государства. И это будет тот срок, который достаточен для принятия наших законопроектов. Сегодня есть варианты законопро... ввода законопроектов, пожалуйста, без проблем. Та же Наталья Юрьевна Королевская заносит и регистрирует законопроекты, которые пишем мы в Совете предпринимателей или как команда «Акции вперед». Ну и что? Никто их принимать не будет, потому что Кречетов лапкой помахает наоборот, не так, как надо для приема. Я вам скажу по-другому, хотя я и не сторонник там, определенных сил, но из поданных законопроектов оппозиции принято 2% от поданных законопроектов. То есть вы понимаете, насколько узурпировано все? И разговор с этой Верховной Радой о том, что они, может быть, наш законопроект, даже через референдум, который мы проведем, примут, да никогда в жизни. Просто никогда. Поэтому прежде чем скинуть эту верховную раду, нет, скидывать ее однозначно, пусть лучше будет вакуум месяц, два или три, чем они там, ну, все равно ничего толкового не примут. Скинуть ее, но думать о том, как наполнить нашу страну нормальными законопроектами, которые будут такими, чтобы устраивало и людей, и позволяло государству развиваться. Когда они нам рассказывают о том, что надо затянуть пояса, что у нас какой-то кризис, Берите лопаты, что надо льготы не выплачивать, мне, как чернобыльцу второй категории, и при этом покупают падла унитазы за какие-то там сотни тысяч долларов, вертолеты по 18 миллионов строят непонятно что на холмах, на прекрасных холмах Киева эту вертолетную площадку, которую надо уже теперь ядерным взрывом не взорвать, сколько туда вложено. Воруют сотнями миллионов. Стадионы строят. И это они рассказывают, что мы должны с вами поэкономить. Пусть покажут нам, куда идут наши деньги, наши налоги. Хоть кто-то, хоть раз, хоть одно правительство, голубое, оранжевое, серое, какое там угодно, красное, хоть раз нам показали, как они тратят наши деньги. Да никогда в жизни. Мы требовали с Малого Майдана, одним из требований наших было, это запретить офшоры. Ну и что? Как были, так и есть. Мы требовали это при оранжевой власти, когда была Юлия Владимировна. Мы требовали это при Януковиче, когда он был премьером. Мы требовали сейчас как, потому что все они абсолютно одним миром мазаны. У меня нет счета офшоров, Не без разницы. Не путать их? Хорошо, я их Мы не путаю пицца... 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 Это Пусть вот Пусть... Мое, мое, предложение было однажды. Я могу его повторить, что касается Ющенко. Я бы их, как Муссолини, его из Тельмаха повесил вверх ногами на ворот. Потому что то, что они сделали с нашей гривной, <плодисменты> то, что они с <плодисменты> <что они плодисменты> страна, богатейшая страна на 188 месте из 189 стран оказалась по падению валюты по отношению к этой страны зеленой бумажки. Поэтому у меня к ним отношение очень негативное. Ну, я сказал мысль по поводу, где-то сейчас поступление было, а вот по поводу как этот Рапкрипт, вот есть такая мысль. Можно о ней подумать. Я попрошу высказать свое мнение о событиях полковицкого Александра, участника боевых действий, представителя ветеранов пограничных войск. Ну, Пожалуйста, да, если со мной что-то произойдет, я принадлежал приказу. И вот когда я попал на МКМ, когда зачитали это все, и когда ребята вернулись, и мы сели в офис, они такие же самые, как и я, и никто, никакого была такая тишина, разорвали все шепот. Как будто мы поняли, мы понимали, хотя были с ваших городов, с разных подразделения, разными годами там служили. Но вот это аванское, когда мы поняли и понимали, на что мы уже идем, когда кинули правительству вызов, таким, я не знаю, как их назвать, Нормально. которые набили себе карманы и все остальное, жируют, каких не дети сбивают, детей, они меняют законы, насколько они же поменяли конституцию. Мы это все видим. Вот когда ребята сели, разводчик так, маленький, такой шепотом, все остальное, никто как-то не возбухал, вы извините, конечно, такое выражение, потому что я немножко волнуюсь. Вот я понял эту обстановку, с кем мне пришлось познакомиться, по-моему, и поэтому я свое личное мнение говорю, я от этого никуда уже не уйду. Мне нужно идти с ними до конца.